привет, с вами Лиза и сегодня я вам покажу свою косметику, которую я уже накрасилась. Мне ее подарили в том году. Новый год. И я подумала, вы могли бы на нее забыть? И то я ее только вчера сама нашла. Вот я сегодня буду вам показывать ее. Ну, в общем, так, уже вышло одно видео. Эм, ну, должно, ну оно должно сегодня выйти. Вот. Мне вот эту кофточку и вот эту футболку тоже подарили сегодня. Купили. Ну, приступим к просмотру. Издалек. Вот ее внешний вид и гитара вот такая. Вот. Сзади вот такие штучки. Мне интересно. Вот такая она. Девчачья. Мы ее, когда вот тут открываем, видим вот это. Я у меня тут уже использовала. Кисточка для пудр. Пудры. Я ее потом покажу, где она. Для теней. Кисточка и для помады. Такая. Следующее. Мы видим, вот тут зеркало. Вот, тут будут всякие цвета. Тут будет цвет розовый, белый, фиолетовый, голубой, красный и желтый. Желтый у меня еще остался. Вот. Идем дальше. Мы поворачиваем вот тут. И тут есть одежда для теней. Вот. эти тени. Выбираем кисточку. На... Набираем какой-нибудь цвет. Я, например, выбираю желтенький. Все желтые цвета я выбираю. И чуть-чуть коричневого. Берем. И делаем. Вот так еще на другое так надо сделать берем все цвета желтого с головы все цвета желтого один не взяла О, а сейчас еще раз возьмем и чуточку крикнем и второй глаз наносим вот готово дальше мы вам покажем я вам покажу помадку вот есть. Я выбрала красный цвет. Вот. У меня он еще чуть-чуть остался. Всем капельку есть красного. Вот. Красный. И наносим. У меня не очень видно, что я уже выбрала тот же самый красный. И сейчас вот еще наберем, чтобы... Вот. Это смехничка. Так, и последнее, что мы еще не обозрели, это пома... тут, -то... в общем, пудра, пудреница. Вот, она вот тут спрятана, секретная такая. Мы ее открываем. Если вы сможете, если вам 7, 6 лет или больше, вы сможете открыть. Вот. Вот. Мы берем и мажем любой цвет, но я выбираю все, это более видно, когда вы выбираете все цвета. Вот и вот так наносим. Вот должно быть капельку видно. Что заметил, напишите в комментариях. Вот. Берем и еще на другую наносим. Обязательно, чтобы был еще косой, наносим на носик. Вот наносим и обязательно сюда я наношу всегда так видно, что у меня кожа как будто бы изменилась цвет кожи изменяю я так на лице вот так все это делаем вот дальше мы все это убираем вот, тут есть два отдела для вещиц. Ну, да, два. Кладем вот это вот наверх. Это кладется гитарка маленькая, кладется наверх. Я купила ее без дополнений, без помадки. Вот тут. тут должна была быть помада, но когда я ее и тут помады не было. Вот, берем гитарку, ее кладем наверх, если у вас нету помады. Без пом помады, чуточку по... Она не такая... В общем, у меня просто потерялась помада. У нас потерялась. Дальше берем кисточку. Вообще, и кладем сюда, вниз ее. А вот это... Кладем в нашу... Вот сюда вот для нее есть специальное место. Вот. Вот такая она, когда ее... <laughs> вот такая она, когда ее открыли полностью. Полностью. Выглядит. Вот. Ладно, сейчас все заново положим. Готовы. Закрываем. На этом все. С вами была Лиза. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии. И всем пока-пока-пока-пока.